Снимаем зажимы в грудном отделе за минуту. Ноги на ширине плеч, пальцы в замке перед собой. Сводите и разводите локти. Сделайте несколько повторений. Отводите руки в стороны и возвращайте назад. Количество повторений по внутренним ощущениям. Данные упражнения помогут вам избавиться от зажимов в шейно-грудном отделе. Занимайтесь вместе с нами и делитесь своими ощущениями. Будем рады обратной связи.